Как повяжешь галстук, береги его, он же с нашим знаменем цвета одного. Всех причастных и сочувствующих поздравляю с Днем Пионерии. Этот праздник останется навсегда в душе нас, советских людей, которые выросли и возмужали в Советском Союзе. Ничто нас не может вышибить из седла. Такая поговорка у нас была. Всех еще раз с праздником поздравляю. Счастья, здоровья и успехов. Берегите себя.